Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Тасим-мим. Та-син-мим. Тилька аятуль китабиль мубин. Это аяты ясного Писания. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Ты можешь погубить себя от скорби из-за того, что они не становятся верующими. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Если мы пожелаем, то ниспошлем им с неба знамение, перед которым они смиренно склонят шеи. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. Когда бы они ни получали новое напоминание от милостивого, они отворачивались от него. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Они сочли это ложью, и к ним придут вести о том, над чем они издевались. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. Неужели они не видят, сколько мы взрастили на земле благородных видов растений? إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Поистине твой Господь могущественный, милующий. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Вот твой Господь воззвал к Мусе: «Ступай к несправедливому народу». قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ. К народу фараона. Неужели они не будут богобоязненны? قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونَ. Он сказал: «Господи, я боюсь, что они сочтут меня лжецом». وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ. Моя грудь сжимается, и язык мой не развязан. Пошли же за Харуном. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ. И есть у них против меня обвинение в грехе, и боюсь я, что они убьют меня. قَالَ كَلَّا فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا إِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ. Аллах сказал: «Нет, ступайте с моими знамениями, мы будем с вами и будем слушать». فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Придите к фараону и скажите: «Мы посланы Господом миров». أَنْ أَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. Посему отпусти с нами сынов Исраиля. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين
Фараон сказал: «Разве мы не воспитывали тебя среди нас с младенческих лет, и ты не провел среди нас годы твоей жизни?» وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Разве ты не совершил тот поступок, который ты совершил? Поистине, ты один из неблагодарных. قَالَ فَعَلْتُهَا إِذًا وَأَنَا مِنَ الضَّالِّينَ. Он сказал: «Я совершил это, когда был в числе заблудших». فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ. «Я сбежал от вас, когда испугался вас, но мой Господь даровал мне власть и сделал меня одним из посланников». وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدتَّ بَنِي إِسْرَائِيلَ. А та милость, в которой ты меня попрекаешь, состоит в том, что ты поработил сынов Израиля. قَالَ فِرْعَوْنُ وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ. Фараон сказал: «А что такое Господь миров?» قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِن كُنتُم مُّوقِنِينَ. Муса сказал: «Господь небес, земли и того, что между ними, если только вы обладаете убежденностью». قَالَ لِمَنْ حَوْلَهُ أَلَا تَسْتَمِعُونَ. Фараон сказал тем, кто был вокруг него: «Разве вы не слышите?» قَالَ رَبُّكُمْ وَرَبُّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ. Муса сказал: «Ваш Господь и Господь ваших праотцов». قَالَ إِنَّ رَسُولَكُمُ الَّذِي أُرْسِلَ إِلَيْكُمْ لَمَجْنُونٌ. Фараон сказал: «Поистине, отправленный к вам посланник одержимый». قَالَ رَبُّ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِن كُنتُمْ تَعْقِلُونَ. Муса сказал: «Господь Востока и Запада, и того, что между ними, если только вы разумеете». قَالَ لَئِنِ اتَّخَذْتَ إِلَٰهًا غَيْرِي لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ. Фараон сказал: «Если ты будешь поклоняться иному Богу, кроме меня, то я помещу тебя вместе с заключенными». قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكَ بِشَيْءٍ مُّبِينٍ. Муса сказал: «А если я покажу тебе нечто явное?» قَالَ فَأْتِ بِهِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Фараон сказал: «Так покажи нам это, если ты один из тех, кто говорит правду». فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Муса бросил свой посох, и тот превратился в явную змею. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Он вынул свою руку, и она стала белой для тех, кто смотрел на нее. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Фараон сказал стоявшим вокруг него приближенным: «Поистине он знающий колдун».
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون? Он хочет своим колдовством вывести вас из вашей страны. Что же вы прикажете делать? قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. Они сказали: «Повремени с ним и его братом», и разошли по городам сборщиков. يأتوك بكل سحار عليم. Чтобы они привели к тебе всех знающих колдунов. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Колдунов собрали в назначенное время, в назначенный день. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. Людям сказали: собрались ли вы? لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Возможно, вам придется последовать за колдунами, если они одержат верх. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. Явившись, колдуны сказали фараону: «Будет ли нам награда, если мы одержим верх?» قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. Он сказал: «Да, а кроме того, вы станете приближенными». قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Муса сказал им: «Бросайте то, что вы собираетесь бросить». فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Они бросили свои веревки и посохи и сказали: «Во имя могущества фараона, мы непременно одержим верх». فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. Затем Муса бросил свой посох, и тот проглотил все, что они лживо измыслили. فألقي السحرة ساجدين. Тогда колдуны пали ниц. قالوا آمنا برب العالمين. И сказали: «Мы уверовали в Господа миров, رب موسى وهارون». Господа Мусы и Хааруна. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Он сказал: «Неужели вы поверили ему до того, как я позволил вам? Поистине он старший из вас, который научил вас колдовству. Но скоро вы узнаете. Я отрублю вам руки и ноги накрест и распну вас всех». قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. Они сказали: «Не беда. Поистине мы возвратимся к нашему Господу. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Мы жаждем, чтобы наш Господь простил нам наши грехи за то, что мы стали первыми верующими. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. Мы внушили Мусе: «Отправляйся в путь с моими рабами ночью, ибо вас будут преследовать». فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. Фараон разослал по городам сборщиков. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. Он сказал: «Это всего лишь малочисленная кучка». وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ. Они разгневали нас. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ. И мы все должны быть настороже. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ. Мы вынудили их покинуть сады и источники, وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ. сокровища и благородные места. كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. Вот так мы позволили унаследовать это сынам Израиля. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ. Они настигли их на восходе. فَلَمَّا تَرَاءَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Когда два сборища увидели друг друга, сподвижники Мусы сказали: «Нас настигнут». قَالَ كَلَّا إِنَّ مَعِيَ رَبِّي سَيَهْدِينِ. Он сказал: «Нет, со мной мой Господь, Он укажет мне верный путь». فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Тогда мы внушили Мусе: «Ударь своим посохом по морю». Оно разверзлось, и каждая часть его стала подобна огромной горе. وأزلفنا ثم الآخرين. Мы приблизили к нему других. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. Мы спасли Мусу и всех, кто был с ним. ثم أغرقنا الآخرين. А потом мы потопили остальных. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Поистине твой Господь могущественный, милующий. واتل عليهم نبأ إبراهيم. Прочти им историю Ибрахима. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. Вот он сказал своему отцу и своему народу: «Чему вы поклоняетесь?» قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. Они сказали: «Мы поклоняемся идолам и постоянно предаемся им». قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Он сказал: слышат ли они, когда вы взываете к ним? أو ينفعونكم أو يضرون. Помогают ли они вам и причиняют ли они вред? قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Они сказали: но мы видели, что наши отцы поступали так. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون. Он сказал: видели ли вы, чему поклоняетесь? أنتم وآباؤكم الأقدمون. Вы со своими древними отцами. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Все они враги мне, кроме Господа миров. الذي خلقني فهو يهدين. Который сотворил меня и ведет прямым путем. والذي هو يطعمني ويسقين. Который кормит меня и поет. وإذا مرضت فهو يشفين. Который исцеляет меня, когда я заболею. والذي يميتني ثم يحيين. Который умертвит меня, а потом воскресит. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Который, я надеюсь, простит мой грех в день воздаяния. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Господи, даруй мне власть и воссоедини меня с праведниками. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Оставь обо мне правдивую молву среди следующих поколений. واجعلني من ورثة جنة النعيم. Сделай меня одним из наследников сада блаженства. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Прости моего отца, ибо он был одним из заблудших. ولا تخزني يوم يبعثون. И не позорь меня в день воскресения. يوم لا ينفع مال ولا بنون. В тот день, когда ни богатство, ни сыновья не принесут пользы никому. إلا من أتى الله بقلب سليم. Кроме тех, которые предстанут перед Аллахом с непорочным сердцем. وأزلفت الجنة للمتقين. Рай будет приближен к богобоязненным. وبرزت الجحيم للغاوين. А ад будет ясно показан заблудшим. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون. Им скажут: где же те, кому вы поклонялись? من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. Наряду с Аллахом, помогут ли они вам и помогут ли они себе? فكبكبوا فيها هم والغاوون. Они будут брошены туда вместе с заблудшими. وجنود إبليس أجمعون. А также со всеми воинами Иблиса. قالوا وهم فيها يختصمون. Припираясь там, они скажут:
تالله إن كنا لفي ضلال مبين. Клянемся Аллахом, мы пребывали в очевидном заблуждении. إذ نسويكم برب العالمين. Когда равняли вас с Господом миров. وما أضلنا إلا المجرمون. Только грешники ввели нас в заблуждение. فما لنا من شافعين. И нет у нас ни заступников, ولا صديق حميم. ни сострадательного друга. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. Если бы мы могли вернуться, мы стали бы верующими. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Поистине твой Господь могущественный, милующий. كذبت قوم نوح المرسلين. Народ Нуха счел лжецами посланников. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Вот их брат Нух сказал им: «Неужели вы не будете богобоязненны? إني لكم رسول أمين. Я являюсь посланником к вам, достойным доверия. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Я не прошу у вас за это вознаграждения. Вознаградит меня только Господь миров. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Они сказали: «Неужели мы поверим тебе, если за тобой последовали самые жалкие люди?» قال وما علمي بما كانوا يعملون. Он сказал: «Не мне знать о том, что они совершают. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Только мой Господь предъявит им счет, если бы вы только понимали. وما أنا بطارد المؤمنين. Я не стану прогонять верующих. إن أنا إلا نذير مبين. Я всего лишь предостерегающий и разъясняющий увещеватель». قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. Они сказали: «О Нух, если ты не прекратишь, то непременно окажешься одним из тех, кого побили камнями». قال رب إن قومي كذبون. Он сказал: «Господи, мой народ счел меня лжецом. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. Рассуди же нас окончательно и спаси меня и тех верующих, которые со мной». فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. Мы спасли его и тех, кто был с ним, в переполненном ковчеге.
ثم أغرقنا بعد الباقين. А потом потопили оставшихся. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Поистине твой Господь могущественный, милующий. كَذَّبَتْ عَادٌ الْمُرْسَلِينَ. Адиты сочли лжецами посланников. إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ هُودٌ أَلَا تَتَّقُونَ. Вот их брат Худ сказал им: «Неужели вы не будете богобоязненны? إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ. Я отправлен к вам посланником, заслуживающим доверия. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне». وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Я не прошу у вас за это вознаграждения. Вознаградит меня только Господь миров. أَتَبْنُونَ بِكُلِّ رِيعٍ آيَةً تَعْبَثُونَ. Неужели вы будете понапрасну возводить на каждом холме по примете? وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. Строить замки, словно вы будете жить вечно. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. И хватать людей, подобно тиранам. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُم بِمَا تَعْلَمُونَ. Бойтесь того, кто помог вам тем, что вам известно. أَمَدَّكُم بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ. Он помог вам домашней скотиной и сыновьями, وَجَنَّاتٍ وَعُيُونٍ. садами и источниками. إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Я боюсь того, что вас постигнут мучения в великий день. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Они сказали: «Нам все равно, будешь ты увещевать или же не будешь в числе тех, которые увещевают». إن هذا إلا خلق الأولين. Это не что иное, как обычаи первых поколений. وما نحن بمعذبين. И мы не будем наказаны. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Они сочли его лжецом, а мы погубили их. Поистине, в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Поистине твой Господь могущественный, милующий. كَذَّبَتْ ثَمُودُ الْمُرْسَلِينَ. Самудяне сочли лжецами посланников. إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ صَالِحٌ أَلَا تَتَّقُونَ. Вот их брат Салих сказал им: «Неужели вы не будете богобоязненны?»
إني لكم رسول أمين. Я являюсь посланником к вам, достойным доверия. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Я не прошу у вас за это вознаграждение. Вознаградит меня только Господь миров. أتتركون فيما هاهنا آمنين. Неужели вы будете оставлены в безопасности среди того, что есть здесь? في جنات وعيون. Среди садов и источников. وزروع ونخل طلعها هضيم. Среди посевов и финиковых пальм с нежными плодами. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. И будете искусно высекать в горах жилища. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и подчиняйтесь мне. ولا تطيعوا أمر المسرفين. И не подчиняйтесь воле тех, кто излишествует. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Кто распространяет на земле нечестие и ничего не улучшает. قالوا إنما أنت من المسحرين. Они сказали: ты всего лишь один из околдованных. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. Ты всего лишь такой же человек, как и мы. Покажи нам знамение, если ты один из тех, кто говорит правду. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. Он сказал: вот верблюдица. Она должна пить, и вы должны пить по определенным дням. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. Не прикасайтесь к ней со злом, а не то вас постигнут мучения в великий день. فعقروها فأصبحوا نادمين. Но они подрезали ей поджилки, а потом пожалели об этом. فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Их постигло наказание. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Поистине твой Господь могущественный, милующий. كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ. Народ Лута счел лжецами посланников. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Вот их брат Лут сказал им: неужели вы не будете богобоязненны? إني لكم رسول أمين. Я являюсь посланником к вам, достойным доверия. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Я не прошу у вас за это вознаграждение. Вознаградит меня только Господь миров. أتأتون الذكران من العالمين. Неужели среди всех людей вы возлежите с мужчинами? وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. И оставляете жен ваших, которых Господь ваш создал для вас. Нет, вы преступный народ. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. Они сказали: «О Лут, если ты не прекратишь, то окажешься одним из изгнанных». قال إني لعملكم من القالين. Он сказал: «Я один из тех, кому ненавистно ваше деяние». رب نجني وأهلي مما يعملون. Господи, спаси меня и мою семью от того, что они совершают. فنجيناه وأهله أجمعين. Мы спасли его и его семью, всех. إلا عجوزا في الغابرين. Кроме старухи, которая оказалась среди оставшихся позади. ثم دمرنا الآخرين. Затем мы уничтожили остальных. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. И пролили на них дождь. Как же пагубен дождь тех, кого предостерегали. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Поистине твой Господь могущественный, милующий. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Жители Айки сочли лжецами посланников. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Вот Шуайб сказал им: «Неужели вы не будете богобоязненны? إني لكم رسول أمين. Я являюсь посланником к вам, достойным доверия. فاتقوا الله وأطيعون. Бойтесь же Аллаха и повинуйтесь мне. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Я не прошу у вас за это вознаграждение. Вознаградит меня только Господь миров. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Наполняйте меру полностью и не будьте одними из тех, кто наносит урон. وزنوا بالقسطاس المستقيم. Взвешивайте на точных весах. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Не убавляйте людям того, что им причитается, и не злодействуйте на земле, распространяя нечестие. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
бойтесь того, кто сотворил вас и первые поколения. قالوا إنما أنت من المسحرين. Они сказали: ты всего лишь один из околдованных. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Ты всего лишь такой же человек, как и мы полагаем, что ты являешься одним из лжецов. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Низринь на нас осколок неба, если ты один из тех, кто говорит правду. قال ربي أعلم بما تعملون. Он сказал: мой Господь лучше знает о том, что вы совершаете. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. Они сочли его лжецом, и их постигли мучения в день тени. Поистине, это были мучения в великий день. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Поистине, в этом знамение, но большинство из них не уверовало. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Поистине твой Господь могущественный, милующий. وإنه لتنزيل رب العالمين. Поистине, это Писание, ниспосланное от Господа миров. نزل به الروح الأمين. Верный Дух сошел с ним على قلبك لتكون من المنذرين. на твое сердце, чтобы ты стал одним из тех, кто предостерегает. بلسان عربي مبين. Оно ниспослано на ясном арабском языке, وإنه لفي زبر الأولين. и упоминается в писаниях древних народов. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. Разве для них не является знамением то, что ученые сынов Израиля знают его? ولو نزلناه على بعض الأعجمين. Если бы мы не спаслали его кому-либо из неарабов, فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. и если бы он прочел его им, то они не уверовали бы в него. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. Так мы внедряем неверие в сердца грешников. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. Они не уверуют в него, пока не увидят мучительные страдания. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Они постигнут их неожиданно, и они даже не почувствуют опасности. فيقولوا هل نحن منظرون. Тогда они скажут: получим ли мы отсрочку? أفبعذابنا يستعجلون. Неужели они торопят мучения от нас? أفرأيت إن
متعناهم سنين. Знаешь ли ты, что если мы позволим им пользоваться благами многие годы, ثم جاءهم ما كانوا يوعدون, после чего к ним явится то, что им было обещано, ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون, то все, чем им было позволено пользоваться, не принесет им никакой пользы. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. Мы не губили ни одного селения, в котором предостерегающие увещеватели не побывали бы, ذكرى وما كنا ظالمين, с напоминанием. Мы не были несправедливы. وما تنزلت به الشياطين, Шайтаны не нисходили с этим Кораном. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. Это не подобает им, и они не способны на это. إنهم عن السمع لمعزولون. Им запрещено подслушивать его. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. Не взывай к другим богам помимо Аллаха, а не то окажешься в числе тех, кого подвергнут мучениям. وأنذر عشيرتك الأقربين. Предостереги своих ближайших родственников. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Склони свое крыло перед верующими, которые следуют за тобой. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Если же они ослушаются тебя, то скажи: я не причастен к тому, что вы совершаете. وتوكل على العزيز الرحيم. Уповай на могущественного, милующего, الذي يراك حين تقوم. который видит тебя, когда ты выстаиваешь молитвы по ночам, وتقلبك في الساجدين. и двигаешься среди падающих ниц. إنه هو السميع العليم. Поистине, Он слышащий, знающий. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين. Поведать ли вам о том, на кого не сходят шайтаны? تنزل على كل أفاك أثيم. Они не сходят на каждого лжеца и грешника. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. Они подбрасывают услышанное, но большинство из них являются лжецами. والشعراء يتبعهم الغاوون. А за поэтами следуют заблудшие. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Разве ты не видишь, что они блуждают по всяким долинам? وأنهم يقولون ما لا يفعلون. И говорят то, чего не делают. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Кроме тех, которые уверовали, совершали праведные деяния, много поминают Аллаха и защищаются после того, как с ними поступили несправедливо. А те, которые поступают несправедливо, скоро узнают, куда они вернутся.